Евгений Викторович, чрезвычайно сегодня главы команды. Результатом доволен. Доволен, что выиграли. В первую очередь, доволен. защитой. 78 очков мы пропустили практически. 80 очков пропускаем от Кремля. Я считаю, это очень много. Плюс 11 подборов на нашем счете. Вы посмотрите, мы играли двумя большими. Анисимов и Завадский. Проигрываем подбор на своем щите. У меня сложилось впечатление, что не выкладывались на 100%. И в первую очередь в защите играли на 5% на 70%, наверное, может быть 60%. Показываем неровную игру с такими сплесками. То есть если брать, э, ответить конкретно, но уж не бывает. А у меня было сегодня какие-то сюрпризы, чьи проблемы все же удивили? Сюрпризы были у нас, э, получение травмы и примака, э, получение полов быстрых э, винтоника. Нарушились схемы, за вас пришлось играть в позиции четвертого номера, мы это не готовили, пришлось перестраиваться. Поэтому было немножко нервозность нападения. Мы 90 очков забили, поэтому я не хотел бы говорить было о нападении. Я удивлен произгрышем один в один. И больших, и маленьких игроков. Поэтому впечатление мне очень хорошее. можно назвать и выход золотого на этой пенсии и ключевым сидеть? Мне понравился именно его второй выход. Первый выход он вышел в стартовом составе. Он, он, допустил очень много ошибок, в первую очередь в защите. Поэтому он был заменен. Я ему дал второй шанс. И второй шанс он в себя оправдал. Это вторая игра против Кремля, где он, он, он выносит существенный перелом в игру. Это первая игра, это, если напомнить, помните, кубковая. Домашняя наша игра, выход его был один из решающих. И сегодня он показал себя опытным игроком. Ну, Станок, что можете сказать по бывшего соперника Бодевальника в Харьковской Играли мы с харьков знакомый для нас соперник. Сейчас наша проблема не Харьков, наша проблема мы сами. Будут, будет задача играть на 100%, проблем не должно быть. Кстати, а можно просто Евгений Николаевич, вы на этой неделе подписали нового игрока, да? американцы, диджея, сегодня его не было, тогда его можно будет уже увидеть? Он прилетел, он уже находится в Киеве, завтра у него медобследование. Если он успеет пройти быстрое медобследование, два часа он будет на нашей тренировке. Если нет, то значит, увидимся на игре. Небольшая проблема, не пришел багаж. Поэтому... Я думаю, что это все решаемые вопросы. Спасибо.